Представьте себе тишину. Не просто отсутствие шума, нет. Ту, что плотная, вязкая, ту, что давит на уши и заставляет их звенеть. Именно такую тишину он искал. Человек, уставший от шепота городов, от скрипа чужих жизней. Он жаждал пустоты, абсолютной, непроглядной, и решил создать ее сам. Ушел. Ушел туда, где земля еще помнит только шаги зверя, где воздух пахнет смолой и сырой листвой, где лес дышит плотной, неприступной стеной, и нет чужих взглядов, нет чужих звуков, только он и сосны. Он сам выбрал место. Невысокий холм, что смотрел на вековые ели, сам рубил деревья, отбирал каждое бревно, гладкое, пахнущее жизнью. Чувствуете запах свежего дерева? Ощущаете, как он проникает в легкие, тяжелый, чистый? Он сам вбивал каждый гвоздь, чувствовал, как дерево отзывается под молотком, как оно становится частью чего-то большего. Его дом, его убежище, его крепость. Дни текли медленно, размеренно. Только звуки топора, скрип пилы, да его собственное дыхание нарушали эту великую тишину. Вечером, когда работа замирала, он сидел у костра, слушал, как потрескивают сучья, как ветер шепчет в кронах. Он был один. Или так ему казалось. И вот дом был готов. Нехитрый, крепкий, пахнущий лесом и смолой. В первые недели там царила та самая желанная тишина. Она была настолько глубокой, что звенела в ушах, заполняла все пространство, вокруг и внутри, проникала под кожу. Каждый вечер, когда солнце тонуло за верхушками деревьев, когда лес погружался в непроглядную чернильную черноту, он чувствовал лишь спокойствие. Это была его мечта. Его личная реальность, выкованная из дерева и молчанием. Он засыпал, уверенный, что нашел свой покой. Или это было лишь начало чего-то совсем другого, того, что притаилось в этой тишине, наблюдая за ним из самой глубины леса. И вот тут, возможно, ловушка захлопнулась. Он построил его сам. Каждый гвоздь, каждая доска, каждый камень в очаге, его руки помнили прикосновение. Дом дышал сосной, смолой, сухой землей. Он был убежищем, крепостью посреди бескрайней, первозданной тишины. Вы же понимаете, что такое настоящая тишина, правда? Не та, что в городе, когда замолкают машины, а та, где нет даже эха собственных мыслей. Где каждый шорох листа, каждый вздох ветра кажется событием. Именно в эту тишину, в этот уютный, рукотворный мир он уходил от всего, от суеты, от шума, от людей. Он искал покой, находил его в потрескивании дров, в запахе дыма, в танцующих тенях на стенах, когда ночь окончательно вступала в свои права. Он привык к абсолютной черноте за окнами, к невидимым границам леса, что подступал так близко, что казалось, можно дотянуться рукой до самых старых, самых молчаливых деревьев. Это было его место, его спокойствие. И вот однажды ночь была обычной. Ветер, почти неслышный, едва касался стекол, шептал что-то древнее, но безобидное. Огонь в камине, будто живое, доброе существо, лизал поленья, отбрасывая на потолок причудливые, расплывчатые узоры. Он сидел, укутавшись в старый шерстяной плед, с книгой, которую давно уже не читал, просто наслаждаясь моментом. В комнате царил покой. Такое глубокое, обволакивающее тепло, что, казалось, оно проникало до самых костей, вымывая из них усталость дня. Тишина была настолько плотной, настолько осязаемой, что ее можно было почти попробовать на вкус. Привкус дыма и хвои. И тут это случилось. Тихий, очень тихий стук. Один, затем второй. Вы не услышали бы его в городе, даже в пригороде.
Он был настолько деликатным, настолько негромким, будто кто-то осторожно, почти стесняясь, коснулся пальцем дерева. Тонкий, сухой звук. Не громкий удар, нет, скорее легкое касание. Он замер. Книга выскользнула из ослабевших пальцев, упав на пол с мягким, почти неразличимым шорохом. Этот шорох в той тишине прозвучал громом. Его сердце, до этого ровно и спокойно отбивавшее ритм, вдруг сделало странный, неверный толчок, будто споткнулось. Прислушался. Воздух в комнате, до этого такой теплый и уютный, вдруг показался плотнее, тяжелее. Дыхание стало неровным. Что это было? Мысли, как мелкие рыбишки, заметались в голове, пытаясь найти объяснение. Сучок. Это мог быть сучок. От жара камина дерево в стенах расширяется, сжимается, и старый сучок мог просто лопнуть. Да, или зверь. Белка, мышь, что-то маленькое, что-то живое, что пробежало по внешней стене и случайно задело ее когтем, царапнуло. Легко, еле слышно. Ведь лес полон жизни, он знал это. Он убеждал себя. Каждое слово, каждая мысль — попытка успокоить что-то внутри, что уже начало беспокоиться. Но звук был слишком правильным. Вот в чем ловушка, чувствуете? Слишком ритмичным, не хаотичным треском дерева, не случайным скребком когтя. Это был стук, целенаправленный, пусть и тихий. Один — пауза, второй — он задержал дыхание, чтобы не пропустить ни малейшего отзвука, вслушался в абсолютную пустоту, в молчание, которое теперь казалось не успокаивающим, а давящим, давящим, как тяжелая влажная земля. Минута, 2, 3, ничего. Он уже почти выдохнул, почти убедил себя, что это была игра воображения, усталость, особенности акустики в новом доме. Он даже потянулся за книгой, чтобы поднести ее. И тут стук повторился. Отдаленно, у дальней стены. Это было не здесь, не рядом с камином, не там, где мог быть сучок, что лопнул от жара, и не у окна, где мог бы пробежать зверек. Нет, звук пришел откуда-то из глубины дома, с того края, что был ближе к самым густым зарослям, к вечному сумраку веков сосен. Тихо, едва слышно, но также отчетливо. Один, пауза, второй. Будто кто-то, кто медленно обходит дом, проверяя что-то. Он почувствовал, как мышцы спины напряглись. Холодок полз по коже. Не снаружи, нет. Холод не приходил от ветра, просачивающегося сквозь щели. Он поднимался изнутри, откуда-то из самой сердцевины, из глубины его собственного существа. Это был холод первобытного страха, который шептал «ты не один». Он списал это, да, он списал на усталость, на игру воображения, которую может вызвать жизнь в такой глуши. На одиночество, что давит на разум. Конечно. Что же еще это могло быть? Деревянный дом, лес, ночь. Все это может рождать самые невероятные иллюзии. Медленно, стараясь не производить шума, он поднялся. Рука сама потянулась к выключателю. Щелчок. Свет погас. Комната мгновенно погрузилась во мрак. Только красное мерцание углей в камине давало слабый пульсирующий свет. Тени стали длиннее, причудливее, приобрели какие-то пугающие очертания. Он натянул плед до самого подбородка, пытаясь спрятаться, укутаться в это хрупкое тепло. Но внутренний холодок уже пополз по коже. Он уже разлился по венам, по нервам. Он был теперь не просто на коже, он был под ней. Он дышал там, внутри, заставляя каждый волосок на затылке встать дыбом. Он чувствовал его отчетливо, этот невидимый, незваный гость, что забрался под покровы его спокойствия. Чувствуете его? Этот легкий, почти неощутимый озноб, что пробирает до костей. Это ведь только начало. Стук не прекратился. Он врос в ночь. Каждый закат — новая стена. Он искал. Фонарь выхватывал лишь следы зверей. Но звуки оставались. Тягучее царапанье, легкие прикосновения пальцев. Будто кто-то проверял, прочен ли дом или спит ли он.
Холод не приходил снаружи, он поднимался изнутри. Стук крепчал, настойчивее, и он понял – это не животное, не ветер, это что-то, что знает его дом, и оно не уйдет. Он больше не спал, он только слушал и ждал. Тишина. Она всегда обманчива в этих местах, не так ли? Глухая, всеобъемлющая, она способна поглотить не только звук, но и само ваше присутствие. Человек, о котором я вам рассказываю, искал именно такой тишины. Он построил свой дом там, где казалось, что нет ничего, кроме деревьев, мха и вечных теней. Он думал, что обрел покой. Но порой самые глубокие тишины, они лишь маскировка для того, что не хочет быть услышанным сразу. Стуки. Сначала они были редкими, единичными, словно случайные капли дождя, упавшие на крышу в безветренную ночь. Он убеждал себя, что это ветер, что это ветки деревьев, играющие на его стенах. Это были звуки дома, что оседает, привыкает к земле, принимает свое место в мире. Обычные звуки. Вы ведь тоже находили себе подобные объяснения, не так ли? Стремились рационализировать то, что уже тогда шептало вам о чем-то ином, о чем-то неправильном. Но ночь шла, а с ней менялось и само качество тишины. Она становилась плотнее, гуще, словно заполняла каждый уголок, каждый пробел между его мыслями. И в этой новой, тяжелой тишине стуки, они тоже изменились. Перестали быть случайными. Они обрели ритм, странный, неровный, но отчетливый. Представьте себе человека, который медленно, очень медленно проводит рукой по поверхности, ощупывает ее, изучает. Вот так звучали эти стуки. Неужели вы не чувствуете, как легкий холодок ползет по коже, когда думаете об этом? Теперь это не был просто шум, это был язык. Первобытный, без слов, но, несомненно, осмысленный. Он слышал, как звук перемещается от одной стены к другой, медленно, словно что-то или кто-то обходил его дом, его убежище, его крепость. Ощупывал каждую балку, каждую доску, изучал, проверял. Стуки были глухими, но в них появилось что-то целенаправленное, что-то любопытное. Они задерживались на одном месте, потом двигались дальше, словно тот, кто их издавал, пытался понять структуру, проникнуть сквозь дерево, сквозь изоляцию, прямо к нему. Он лежал в кровати, не смея пошевелиться, не смея дышать громче, чем позволяла эта давящая тишина. Глаза открыты в темноту, уши напряжены до боли. Каждый стук был как удар молота по его собственному сердцу. Тук, пауза, тук-тук, снова пауза, казавшаяся бесконечной. И каждый раз, когда стук перемещался, он знал, чувствовал, к какой стене он приближается. Он слышал, как он идет к восточной стене, потом к южной, затем к западной, где была его спальня. И вот тут ловушка захлопнулась. Стуки стали глуше, мягче, будто доносились они уже не извне, не с холодной влажной улицы, а изнутри самой стены, изнутри дерева. Представьте себе это. Вы построили дом из дерева, из крепких бревен. И вдруг звук, который должен быть снаружи, теперь звучит так, будто он под вашей рукой, будто он живет прямо там, в самой сердцевине вашего дома. Он медленно, осторожно поднялся. Ноги сами несли его к стене, той самой стене, где стук был теперь наиболее отчетлив, наиболее интимен. Он поднес ухо к дереву. Холод, который не приходил снаружи, а поднимался изнутри, пронизывал его насквозь. Чувствуете это? Как ледяное дыхание проходит через поры дерева прямо к вашей коже. Он слышал это не ушами, нет, он слышал это всем телом. Оно будто дышало под кожей. Он чувствовал легкую, едва уловимую вибрацию. Не просто звук, а физическое колебание.
Дерево, его надежное дерево, вибрировало. Под его ладонью, под его щекой, прижатой к грубому брусу, оно дрожало. И затем он услышал скрип. Не скрип старого дома, не стон уставших балок. Нет, нет. Это был скрип, будто под ним что-то движется, что-то извивается, что-то трется, что-то прокладывает себе путь в глубине дерева, медленно, влажно. Его дыхание стало прерывистым, собственный пульс отдавался стуком в висках. Он начал шептать, сначала себе, слова были бессвязными, вопросы, мольбы. Что это? Кто здесь? Голос был чужим, тонким, дрожащим, едва слышным даже ему самому в этой удушающей тишине. Потом он начал шептать к стене, прямо в дерево, словно оно было живым, словно оно могло слышать его. «Ты здесь? Ты меня слышишь?» И ему показалось, что стуки отвечают. Медленно, ритмично. Не сразу, нет, всегда с задержкой, словно то, что было там внутри стены, обдумывало свой ответ. Словно оно впитывало его слова, его страх, а потом выдавало эхо. Эхо его собственного дыхания, эхо его собственного глубинного, первобытного ужаса. Тук, тук, тук. Медленно, тягуче, как тяжелое влажное сердцебиение. Он пытался отстраниться, оторваться от стены, но что-то удерживало его. Может, страх, может, странное болезненное любопытство. Он был прикован к этому звуку, к этой вибрации, к этому шепоту изнутри. Он смотрел в темноту комнаты, в мерцающие тени, которые отбрасывал слабый свет луны, проникавший сквозь щели в ставнях. И в этих тенях он чувствовал движение. Не глазами, не зрением. Он чувствовал это ощущением, которое скручивало нутро. Тень двигалась не по свету, а против него. Не отражение чего-то видимого, а отсутствие, которое активно поглощало саму идею света. Это было нечто, что искажало пространство, нечто, что делало комнату меньше, стены ближе, воздух тяжелее. Это нечто было везде и нигде одновременно. И вот тогда он понял, настоящее, леденящее душу понимание пронзило его. Его дом, его крепость, то, что он строил своими руками, вкладывая в него свою мечту о покое, о свободе, оно больше не было его. Оно было частью чего-то другого, частью того, что стучало в стенах, частью того, что двигалось под деревом, частью того, что отвечало на его шепот. Он был заперт внутри собственного дома, вместе с ним, или, быть может, внутри него. И самое страшное было не то, что он услышал, не то, что он почувствовал. Самое страшное было то, что он понял. Он понял, что одиночество — это лишь иллюзия, и что когда я обернулся, я понял, я давно уже не один. Теперь, когда вы сидите в темноте и слушаете, не поймали ли вы себя на мысли, что прислушиваетесь к собственным стенам, к тишине, что скрывает под собой нечто большее? Он ждал. Каждую ночь он ждал этого звука, стука, ритмичного, необъяснимого, того, что проникал сквозь бревна, сквозь толщу глуши, прямо в его сознание. Он привык к этому холодному дыханию за стеной, к этому незримому присутствию. Оно стало частью его нового бытия, частью дома, частью леса, частью его самого. Но вот однажды ничего не было. Представьте себе тишину. Не ту, что наступает после дождя, когда лес умыт и свеж, когда птицы прячутся в листве, а воздух чист. Нет. И не ту, что ложится на поляну в морозную ночь, когда снег глушит каждый шорох, и только звезды мерцают над головой, словно хрустальные осколки. Эта тишина была другая. Он сидел в своей хижине, в темноте, ожидая. Минуты тянулись, как густая смола. Часы растворялись в этой новой, чудовищной пустоте.
Он не двигался, не шевелился. Дыхание замерло где-то глубоко в груди. Он вслушивался в каждый скрип дерева, в каждое потрескивание остывающей печи, в завывание ветра, что теперь казался ему немыслимо далеким, пустым звуком. В ушах отдавался собственный пульс, глухой, настойчивый ритм, что стучал внутри его черепа, заглушая мир. И это было единственным звуком. Чувствуете, как холод ползет по коже? Он не приходил снаружи, он поднимался изнутри. Холодное осознание. Оно проникало в самые кости. Тишина звенела. Она не была покоем, она была напряжением, густым, осязаемым, как воздух перед грозой, как натянутая до предела струна, готовая порваться в любой момент. Он не слышал стука, но он слышал эту тишину, и она была тяжелее, чем любые удары. Она давила. Сдавливала грудь, горло, легкие. Он попытался вдохнуть, и воздуха будто не хватало. Самое страшное было не то, что он не услышал. Самое страшное было то, что он понял. Оно никуда не ушло. Оно просто затихло, замерло. Оно ждало. И вот тут ловушка захлопнулась, потому что теперь, когда привычный звук исчез, когда эта новая звенящая тишина окутала его, он знал, оно здесь, ближе, чем когда-либо, не за стеной, не снаружи. Оно стало частью самой тишины, частью воздуха, которым он дышал, частью его страха. И теперь, когда вы сидите в темноте с наушниками, погруженные в этот момент, вслушайтесь. Не повторился ли тот самый звук где-то у вас за стеной? Или замерла ли тишина, приняв новое, зловещее обличие? Тишина, что остается, она всегда самая страшная.